Мы выслушали кандидатуру на пост секретаря Роского совета придворного. З тем, що общественность... Зараз повинні мали прийти нові сили, патріоти, які повинні взяти власть у свої руки і не віддавати більше ні регіонам, ні комуністам, які були сепаратисти, які були колаб... колаборантами. И мы поддержали кандидатуру. Вы без нас? Если у вас есть совесть, будь ласка, напишите заяву про свою отставку, припинить деятельность свою. Вы не потребны месту. Дайте новым силам прийти сюда и работать по-новому. Це повинні бути порядні, чесні, патріотичні, сили, але не ви. Не ви, які зганьбили себе, запрямували себе. Спасибо, спасибо ліки. Два вопроса. Ви за екрані секретарного школа за приторова Павла Аратуровича і старої, ви прошу голосувати, хто за? Я не услышал ответа на мои вопросы, Павел Анатольевич. Первое. Патриот ли вы Украины принесете присягу народу? И второе. Выходите ли вы из партии региона? Не приостанались а выходите. Отвечайте на эти вопросы и переходим к голосованию. Так, ну порядок остается прежним каждый депутат подходит сюда к столу счетной комиссии, разводит сюда, на трибуну, значит, делает отметку э, в одном из пунктов бюджетения и бросает По турна она вот сюда, отвечает на членами счетной комиссии. Так, так. так, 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 так. Вот. Все в порядке. А как же по-другому?

Здесь еще. Где же работают работает учебник? Работает лед, работает громад. Нет и паралича, так вот не Первым делом я продолжу ту работу, которую уже начал. То есть э, в течение трех дней э, я объезжал все разрушенные здания, сооружения, которые посетил поселок Семеновку. Э, зрелище вручающее, над ним надо работать. Это первое. То есть я продолжу дальше это движение для того, чтобы увидеть, э, в каком состоянии находится город. В дальнейшем я сяду обязательно за все э, те материалы, то есть, увидев все свои глаза, я хотел, хотел бы увидеть все материалы, которые на сегодняшний день а, есть, какие экспертизы проводятся, какая работа проводится для того, чтобы в кратчайшие сроки восстановить эти здания и сооружения и людям дать возможность а, прийти в зимний период и получить жилье. Работа с общественностью как будет? А, работа с общественностью... Просто они вас не а, Ну, не... Будем говорить, не совсем так не поддержали. Когда я выезжал на места, на места и здесь, в принципе, общественность много вначале, конечно, было сопротивление в связи с тем, что я являюсь членом партии региона. Но тем не менее, вы видели, что скажу, после общения со мной мы нашли понимание, мы нашли общие цели и задачи, для которых надо на сегодняшний день двигаться. То есть, как бы... Почему общественность поддержала? Общественность. Центр один да. и северный вот все были представители и все дело мы поддержали. В том, что я с уважением отношусь к общественности, которая находится здесь и которую я приходил сюда для того, чтобы для отчета и для того, чтобы познакомиться, познакомиться с общественностью. Но дело в том, что когда я выехал, я Почему остановил и после этого не дал голосование по моей кандидатуре? Потому что я хотел встретиться и увидеть, есть ли поддержка действительно у меня в городе. Потому что без поддержки в городе, естественно, я не мог претендовать на должность секретаря городского совета. Вот после моего посещения всех домов, после моего выезда на все участки я увидел, что действительно общественность меня поддерживает, и тогда я уже твердо сказал для себя, что да, я готов идти, да, я готов идти, работать и восстанавливать этот год. Партия регионов я не покину. На сегодняшний день в связи с тем, что я являюсь членом Совета партии регионов, этот вопрос должен выноситься на Совет. И я сегодня для того, чтобы снять политическую составляющую, сказал о том, что я приостановлю членство партии регионов для того, чтобы в дальнейшем вынести это на совет, и совет рассмотрел это решение. Поздравляю вас. Спасибо. И хочу за мам сразу. Да, вот это черня. Давай, хочу... сразу... да, давай берись за дело. Здравствуйте, Ольга Антоновна. Здравствуйте. Вы хотели с Пашей да, переговорить? Да, да, да.